Так хочу представить вашему вниманию беспроводной паяльник. Питается от 4 пальчиковых батареек. Он достаточно легкий. Значит, как он работает? Снимаем, так сказать, с предохранителя. Да? То есть он готов к работе, но нагревается он только тогда, когда вы нажимаете и удерживаете кнопку. Он работает в импульсном режиме и нагревается почти до 200 градусов за 7 секунд. Так вот можно продемонстрировать, да? Так, когда мы включаем его, загорается подсветка. Ну, давайте посчитаем вместе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Честно говоря, не очень удобно держать планшет и паять одновременно. Но, тем не менее, поверьте, нагревается очень быстро, очень горячий. Но еще одно из преимуществ — это то, что он остывает практически моментально. Мы снимаем, выключаем, да, снимаем с предохранителя. И, в принципе, горячий, очень быстро остывает из-за того, что жало тонкое и имеет небольшую отдельную теплоемкость. Вот такой вот утюг. Паяльник.